Буквально пару дней назад наша компьютерная мастерская начала переезд сборочного отделения в другое помещение, но достаточно просторное. И у нас есть большая проблема. Здесь эхо! И это влияет на самом деле на работу. Как сказал наш подборщик Сережа, говорит, я день поработал, у меня уже трещит башка. Соответственно, нам нужно в кратчайшие сроки как-то подумать, сделать так, чтобы вот это все большое просторное помещение не влияло на твое состояние здоровья. Потому что вы можете посмотреть, здесь открытое пространство, оно временно открытое, потому что так или иначе будут делаться какие-то перегородки, добавляться сюда склады, мастера и столы. Но пока что это не является действительно большой проблемой. Тем не менее, я надеюсь, что Серега сможет продержаться еще буквально некоторое время, и мы сделаем ему такие условия, чтобы он чувствовал себя максимально гармонично. Ну и больше помещений это не меньше, так что, тем не менее, перспективы у нас есть.